дьявола, вон его! Упал 12-й час, как с плахи голова казненного. Знакомлюсь с Л.Ю. и О.М. Ригом. Дым табачный, воздух выел, комната, глава в Крученковском аде. Вспомни, под этим окном впервые руки твои исступленные глаза. Теперь сидишь, вот сердце в железе, день еще выгонишь, может быть, из ругав. В мутной передней долго не влезет, сломанная дрожью рука в рукав. Выбегу в тело, в улицу, брошу я дикий, обезумлюсь отчаянием, и сейчас не надо этого. Дорогая, хорошая. Простимся сейчас. Все равно, любовь моя, тяжко не гибнет. Если бы кадру дому морят, он уйдет, разляжется в холодных водах. Кроме любви твоей, мне нету моря. Любви твоей, плачь мне, вымолишь отдых. Захочет покоя, доставший сон. Царственно лежит, пожарит на песке. Кроме любви. Поэт измучил он, любимую на деньги бы, славу выменял, а мне ни один не радостен звон, кроме звона твоего любимого имени. И в пролет не брошусь, не выпью яда, и курок не смогу над виском нажать, когда мною, кроме твоего взгляда, ни властно лезвие, ни одного ножа. Завтра забудешь, что тебя короновал, что душу цветущую любовью выжег из суетных дней взметенный карнавал, развеет страницы моих. Слов моих пустые листья лиза ставят остановиться, жаль дыша. Дай хоть последней нежностью выстрелить твой уходящий шаг. Принимать или не принимать?